Здорово, комрады, подписчики, подписчицы, случайные зрители, зрительницы, Влад Савельев. Виагра. Ничего. Вообще ничего. Да что ж такое-то? Что ж такое-то? Блин. То есть здесь все нормально, как бы ничего такого, никаких косых взглядов, ничего такого, как бы. Извините. Ай, просто если в себе держать чох, это как-то. А вот когда прям. Вот это вот как-то. Это то же самое, что и не кончить. Извините за подробности и за сравнение, конечно. Но. Так, потом у меня сладкий хлебушек есть. Остатки сладкого хлебушка. Будьте аккуратны по жизни и всегда.